Я его вообще не держу. Держи себя. Что такое было? Почему так? Аварийку включи быстро. Включил? Да. Подожди. Опа! Нормал. Не говори. Мужик не успел. Зачем? Это пара идет. Остановимся, нет? Опа! Твою мать! В том-то и дело, что как будто не они изначально этот объект искали, который отвалился. А что он ехал? У вас не по-другому сейчас работает. Найди-то другой-то такой же. Кто его искал-то? Ты же, ну если те же факты читать. Или такой же сотрудник. Фига себе! Смотри, улетел! Улетел! Скорую вызывай. Останавливай, нельзя так бросать. 112, звоните. Я не умею.
то плохо. Ёб твою мать, Ваня, блядь! Обгоняет неправильно. Да, я видела. Ну ладно, потом угловым. А, нет, все-таки вылезал. Ну и хули долго, да? Один и твой объехали. Смотри, ко мне крикнул. Что? Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Сука, ебаный гондон, блядь!